Да, запускайте. Все, останавливай. После отжима идет вот здесь стук. Как называется? Вал, да. То есть раньше не было, вот сегодня заметили, у нас стучит. Это нормально ли или может там что-то не так идет? Сейчас. Вот он стук. Да, это вал стучит. Вот он. Нормально ли это или нужно как-то закрепить? Скажите, пожалуйста.